Христос воскресе. воскресе! Дорогие отцы, братья и сестры, сердечно поздравляю вас с продолжающимся праздником Пасхи, со Святой Седмицей, со Светлым Четвергом. Мы празднуем сейчас победу жизни над смертью, реальной жизни над реальной смертью. Смерть, которая была достоянием каждого без исключения человека на этой земле, попрано победой воскресение Христова. Господь всем нам проложил путь к воскресению, и теперь мы знаем, отойдя из этой жизни, оставив тело здесь, мы будем жить дальше. А со временем, приняв вновь это тело, но преображенное на себя в его воскрешении – последний день мира, мы будем жить вечно. Вечная жизнь – это наше с вами достояние, это достояние каждого человека на земле. Жизнь победила смерть. И жизнь духовная победила смерть духовную. В нашей повседневной духовной жизни воскресение Христова открыло нам возможность принять Святого Духа, который преображает нас изнутри, делая нас новыми людьми, по образу Христову, не ветхими, но способными в этой благодати жить духовной жизнью. И эта жизнь, духовная жизнь, победила смерть, духовную смерть, которая была в Ветхом Завете. А еще в эти пасхальные дни – а в этом году, именно сегодня, мы празднуем День Победы над нацизмом. И вот в 1945 году точно так же Светлая Седмица была отмечена Победой над нацизмом. И это тоже победа жизни над смертью. Это была непростая война. Не просто очередная мировая война за территории или за ресурсы, или за власть. Нет, та война имела совершенно другой смысл, и та война велась совершенно за другое. Потому-то мы и празднуем победу над нацизмом, над расизмом, над фашизмом, с таким торжеством на протяжении уже почти 80 лет. Не земля нужна была Гитлеровской коалиции, не ресурсы просто нашей земли. Но фашистская, нацистская, расистская идеология хотела уничтожить все вокруг, то, что считалось ими ниже достоинства их расы. Высшая раса и низшая расы национальность, которая имеет, как они считали, право владеть всем, распоряжаться жизнями людей и целых народов, и люди второго сорта это мы с вами, славяне, были людьми второго сорта. Не следует думать, что Гитлер или нацистская Германия это единая источник нацистской идеологии и его сила нет. Нацизм был достоянием практически всей Европы, а гитлеровская ось, так называемая коалиция, это Германия, это Румыния, это даже Болгария, это Венгрия, это фашистская Италия, это даже Таиланд и Япония. И все было расписано по меридианам где пройдет чья власть, где будет не Германия заканчиваться, а Япония начинаться. А мы с вами были просто рабами в этих планах, придатком, которое нужно использовать, а если будут сопротивляться, уничтожить. Не до люди. Вот так они воспринимали нас и называли нас. Поэтому тот день, когда наш народ победил идеологию нацизма, это день великой победы. Если бы этого не случилось, нас бы с вами многих бы на свете не было. А те, кто бы и были, жили совершенно другой жизнью бы. Жизнью рабской, служа на большого хозяина. Поэтому так близка нам эта победа поэтому так родна она нам и так важна. Поэтому называем мы ее великой и не хотим от нее отказываться. Поэтому в этот день мы отдаем молитвенную дань всем тем людям, которые положили свои жизни в той войне, укротив и уничтожив европейский нацизм, фашизм и расизм. Поэтому мы сегодня молимся о всех тех, кто в подавляющем большинстве уже ушел с этой земли, но который получил в той войне раны, увечья, страдания. Всех тех поминаем мы сегодня молитвенно, а среди них, не сомневаюсь, практически у каждого из здесь в храме стоящих есть родственники – Поминаем мы сегодня всех их с большой благодарностью и молимся перед престолом Божьим с большим сердечным участием, чтобы Господь воздал им, каждому из них, за их подвиг, за спасение нас от рабства, вечного рабства нацизму и третьему Рейху, Господь воздал, чтобы им духовными благами на небе, чтобы сейчас все те, кто тогда... Спас нас от беды, радовались и утешались. Пусть Господь и каждого из нас укрепит не забывать подвиг наших с вами отцов и дедов, не унижать Его беспамятством и безродством, но помнить о нем, молиться за них и быть благодарными за ту жизнь, в которой мы сейчас живем. Еще раз вас с праздником! Христос воскресе!